Друзья, всем привет! С вами Сергей. Сегодня хочу немножко поговорить о такой насущей проблеме, на Ладе Калине. Они встречаются на Ладе Гранте. Значит, скрип педали сцепления. Она меня достала, по-русски выражаясь, затрахала прям до смерти уже, Машина, конечно, пробежала уже немало. Вот такой у меня характерный звук он появился. Хотя тросик сцепления я поменял буквально, месяц назад, наверное, полтора. Чуть-чуть походил, начали такие хрусты происходить. Вот сейчас слушайте. Сколько башку ломал, что-то бегал на форумах. Рыскал, ничего путного я, конечно, там не нашел. Но как для идеи, там ребята, конечно, подали такую вот мысль, что можно попробовать. Значит, есть у нас, как его называют, там, я уже забыл, такой фиксатор на резьбе. Он, значит, фиксирует тросик, натяжение троса. Сейчас я вам покажу. Соединим только воздушный фильтр. Так. Надо, конечно, открутить. Пардон за видос такой. Вот он, значит, стоял тросик новый, и он оказался у меня длиннее. В итоге я снял одну бабушку со старого троса, расточил ее, вставил, значит, сюда, чтобы тросик поднатянуть побольше. И у меня выжим сцепления пошел нормально. Хотя фирма такая, вроде, забыл как называется, но серьезная она уж везде. И тросик капота я на него брал, такой вот синенький. И тросик сцепления тоже. Вот, такая, думаю, идея. Я сейчас пока как идею предложу. Там я не знаю, кто как думает. Сюда попробую подложить какую-нибудь прокладочку. Не знаю, из резинки, что ли, из камеры вырежу. И так, со стороны салона, где у нас крепится, значит, сам тросик. Так, вот он у нас тросик. Так. Где бабушка-то? Ага. Вот эту хреновину мы открутим, концевик сцепления. И вот туда, думаю, попробовать как бы тосолом говорю. Литольчиком смазать втулочки. Там есть втулка. Возможно, она тоже эффект дает. Я не думаю, что здесь пружина такую большую роль играет. Тросик я смазывал. На него нареканий нету. Именно вот он. Вот эта хреновина, мне она не нравится. В общем, туда подкладываем резиночку. Моторный отсек. А сюда мы в эту втулку обмажем солидолом. Потом во второй части видео я выложу, что получилось. Получилось ли вообще. Больше я не знаю, что здесь с этим автопромом делать. Так, в принципе, машина меня в полном смысле слова устраивает. Пускай он советский ТАСС. Но я считаю, что есть, конечно, мелкие недоработки разработчиков, Все тут додумывать надо самим. Но все-таки, думаю, это все поправимо. На
само сцепление жаловаться тоже не буду, потому что сцепление и вилку я тоже смазывал, когда менял. Вот. Вот здесь вот, видите, такие отпечатки на нем. Я вот думаю, блин, не здесь ли тоже происходит этот самый скрип. Вот.